Вітаю усіх, хто зараз нас дивиться на ваших екранах. Програма позиція в Донецьку, в Луганську продовжуються жорстокі бої. Наші війська, наші хлопці беруть міста героїчно, воюють. Терористи, вояки за підтримки безпосередньої Російської Федерації не хочуть здаватися. До них щодня приходить підкріплення через ту дірку, яка нині є на кордоні. Хлопці воюють у дуже складних умовах. Перш за все, в чому є складність, це забезпечення усім необхідним. Мій сьогоднішній співрозмовник Юрій Рибак. Він повернувся нещодавно із кордону. Був безпосередньо у місцях, де е, йдуть найзапекліші бої. Він представляє сьогодні громадське формування. Козацька Подільська Подільська Січ, Січ. Січ при Національній академії Державної прикордонної служби. Отже, Юр, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Де були, що бачили, яка там нині ситуація? Е, ну ми от уже будемо так, більше ніж полгода е, співпрацюємо з Національною академією Державної прикордонної служби України. Они выступили одни из первых в составе механизированной маневренной группы на административный кордон между Украиной и Автономной Республикой Крым, когда именно был аннексирован Крым. Наши ребята начали первым выполнять задачу по блокированию границы. И с того момента мы подключились к работе и к помощи для выполнения их задач. И вот уже вот на протяжении такого времени мы сотрудничаем с нашими пограничниками, которые стоят на самых на самых ответственных участках на сегодняшний самых день. Горячих. Самых горячих. Самых да. Очень многие говорят, там, я не хочу, конечно, не умолить никого, там, вот там десантники, наши территориалы, там, наш Богдан, да, да, они выполняют все свои задачи, но на самых горячих точках оказались наши пограничники. И почему-то очень мало кто вспоминает об этом. И вот мы в разговорах созвонились, определились, что на сегодняшний день было самое необходимое, и постарались им доставить все, что смогли. Груз составил где-то примерно тонн 25. Мы везли его от... Там, ну, я не могу просто говорить на какие точки. Мы довезли до ближайших там, районов Донецка, и там разгрузились, и... Там, будем говорить так, с командирами Переговорили те, що потрібно буде в майбутньому, і будемо горіли, дальше продовжувати нашу роботу. Ну, груз ви не довезли, але самі ж то побували, наскільки я знаю. Як бойовиду хлопці, про що вони говорять? Що можна розповісти? Ну, ребята, в самому повышенном боевом духе наши хлопцы, я еще раз повторюсь, пограничники, это наш авангард, авангард наших вооруженных сил, который стоит на самом, на самом будем говорить, краю нашей, нашей родины, где именно идут самые такие запеклые бои. Вот. И это одни из, одни из самых геройских ребят в наших войсках. Это, я не побоюсь этого слова, именно герои. Допустим, командир нашей группы, я не ну, не буду называть фамилию, потому что нельзя. Он один и два его сына там на выполнении этой задачи. Что можно говорить дальше? Целая семья да, выполняет эти задачи. Угу. Я думаю, дай Бог, что закончится все хорошо, и мы встретимся. Вот Про них нужно будет писать Это настоящие герои, герои нашего времени, про которых нужно будет писать, говорить. К сожалению, сейчас мы не можем их осветить, но я думаю, что придет время, когда мы их назовем. Чтобы они тримать удар и за стороны России, и из стороны Э, Да, получилось проблема територи. такая, что наши ребята, именно по стоят именно вот в этой зоне где получается между российской федерацией и террористами и постоянно ежедневно попадают под обстрел вот их системы град угу. где россияне нагло просто я могу не побояться этого слова нагло расстреливают наши объекты а мы не можем быть ну, к сожалению так Скайте, будь ласка, цей вантаж, який ви везли, з чого він складався? що зараз Ми розуміємо про те, що держава фактично кинула своїх вояків. Ні, ну я не можу сказати, що кинула. Е, просто є моменти, коли вже держава, ну, будемо так, вже наше государство не в состоянии выполнять свої обязанности, или, как бы не говорить, невозможно це зробити. То, тому, якщо є у нас така можливість, ми не будем сьогодні там, хто то это сделал, кто-то не сделал. мы можем это сделать сегодня, мы должны это сделать. Но мы везли все, что необходимо, начиная от колючей проволоки для, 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 того, чтобы можно было обтянуть объект, полиэтилен, мешки для бензопила. Ну, то есть все, что максимально необходимо для того, чтобы можно было сделать полевой лагерь, сделать блиндажи, Сделать окопы. Я вам скажу такая ситуация: мы везли лопаты, и ребята лопатам радовались больше, чем салу, которые мы привезли, потому что там на сегодняшний день там земля довольно-таки твердая и окопаться очень-очень тяжело. А именно нужно окапываться и грамотно делать инженерные сооружения, потому что обстрелы идут ежедневно. Тобто ця робота продовжиться, зараз десь теж збираються Звісно, звісно. Як ви залучаєте, акумулюєте можливості всіх скажімо так? Ну, Ми спілкуємося, от я ж говорю, тому що ми займаємося цією роботою вже більше ніж полгода, поэтому у нас так зібрався круг наших не то, що прихильників, а наших помощників, кому ми звертаємося, з ким ми співпрацюємо і хто нам допомагає. Вот. нам очень много помогают и предприниматели и простые коммерсанты и просто люди даже которые вот с улицы приходят и говорят ребята я хочу вам просто помочь есть люди без помощи которых мы бы просто не обошлись это вот депутат Верховного Совета Украины Сергей Петрович Лобозюк, но ну, я, я не боюсь сказать что да при его помощи, при его поддержке потому что без поддержки таких лиц было бы очень тяжело выполнить такую задачу то же самое есть в ну, в городе у нас известный предприниматель или даже как лучше сказать там деятель экономический это Ворона Николай Дмитриевич. Uh -huh. Вот он тоже очень сильно помогает, помогает бронежилетами. Ну то есть ну, то есть, кто как может, так нам помогает. А мы уже аккумулируем эти все возможности и уже направляем туда, где где это необходимо. Я знаю, что вы э, разом с прикордонниками и контролировали территорию. Э, так. Э, ну, у нас э, при Державной прикордонной службе Украины и Национальной Академии создано э, громадское формирование «Казаська-Сич». Это громадское формование, э, в принципе, оно как, как добровольцы, которые э, в создана для выполнения боевой задачи, точно так же, как, при, точно так как прикордонники, но просто мы помогаем на добровольных засадах. И наши ребята выступили в составе мотоманевренной группы на державный кордон с Автономной Республикой Крым, вот, где выполняли, свои, где выполняли задачи. То есть, Так само, як, як прикордонники несли так, службу, несли контролювали служби, кордон. Виходили, да, виходили на чергування. То есть. Угу. Я знаю, що ця остання поїздка вона була така з пригодами, скажімо так. Десь на півдорозі обламалася машина, тому що транспорт, да. ну так. Да, і погода, да, і да, все. Да, да. Як от люди, до яких ви зверталися там, сприймали вас? Взагалі, я вам скажу, на сьогоднішній день. наше патриотическое настроение нашего народа вообще Украины всех людей находится на самом высоком на самом высоком уровне на пике. Вот. Только у нас поломалась машина. Только у нас к нам подъехали работники ГАИ, узнали, что в чем проблема, сразу же начали искать, кто бы нам помог, что к чему. А это было в районе Первомайска, это Кировоградская область mm -hmm. или да, Кировоградская область. Вот подъехали к нам люди, мы познакомились. Первое, что было, сразу же привезли воды, потому что температура была где-то за, за, за 38 градусов, очень было жарко. Все, то есть ну я даже не знаю, как, так, не хватает слов для благодарности выразить этим людям. Потом я познакомился с ребятами, которые тоже помогают нашим бойцам там, mm -hmm. в АТО. И вот мы совместно, они нам нашли машину, которую мы перегрузили совместно. Плюс они нас еще догрузили своим, своим да, гуманитарной помощью. То есть там продукты, конфеты, чай. Ну, то есть все, что возможно было. Вот, и я продолжу дальше эту дорогу. Вот, потом меня встретили в Мариуполе наши друзья, с которыми мы уже сотрудничаем, которых мы знаем. В принципе, это уже наша одна семья. Мы с нашими пограничниками. У меня в телефоне там почти, почти все вот наши пограничники, с которыми я общаюсь, с которыми мы по возможности пытаемся помогать. Даже вот такая ситуация. Послезавтра мы договорились с нашими друзьями из фонда «Каритас». Они помогли нам, и на их базе в Карпатах будет отдыхать при нашей допомоге 15 детей и хлопцев наших ребят, которые сегодня находятся в АТО. То мы хоть чем-то можем... Это говорится на войне, потому что ну, АТО то но там полноценные військовые действия. В принципе, да, там на сегодняшний день это идет э, открытая война, Ну как, как они говорят, на сегодня это, это гибридная война. Вот mm -hmm. Даже, даже вот, э, такая характеристика. Находился я в Мариуполе, да, вот, Мариуполь находится 20 километров от э, реальных боевых действий. И просто, ну, как, как говорится, в голове не укладывается. Там гибнут пацаны, там идут обстрелы там хлопцы и днем и ночью в бронежилете, потому что бронежилет снять просто невозможно. А буквально вот 20 километров работают бары, работают пляжи. И вот эти вот наши, как их назвать, беженцы, вот, в наглым образом загорают на пляжах, отдыхают. А за них наши ребята... Просто нас його єдно. Тобто таке поняття новоявлене – це гібридна війна, ну навіть не знаю, як це назвати. От ви питання порушили, насправді важливе. Західна Україна, центральна, там воює, а ті самі хлопці, да, чоловіки здорові, там, сильні, з Донецька, з Луганська чомусь тікають до нас, вони біженці. Зараз, в принципі, є постанова Верховної Ради здається, чи постанова Кабінету міністрів про те, що їх теж залучати, їх теж мобілізовувати. Ну, это очень скользкий вопрос, потому что можно так дозалучаться, что потом мы не будем знать, куда девать эти подразделения, которые развернутся против нас. Вот на, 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 именно касаясь этой темы, был такой случай. Стоим мы в лагере 20 километров от э, Мариуполя, и подъезжает джип, донецкие номера, черный Митсубиси поджара. Выходит парень, лет 40, э, с, я так понял, ну, мы уже потом узнали со своей женой и с двумя маленькими девочками, близняшками подходит к корольным и просит, позовите кого-то из офицеров, чтобы это, а ну мы подошли, и он говорит, ребята, я хочу вам помочь. Для нас это было вообще удивительно, потому что, в принципе, там, будем ли так, местное население не особо яро так готово помогать, потому что они ждут, чтобы им помогли. Ну, мы так, ну, хорошо, конечно, если вы хотите помочь, то есть, ну, там, переговорили, там, водой, то-то, там, и говорим, если можно, там, еще, там, электроды, потому что техника ремонтируется, там, для сварки. Все, ребята, все, и он привез, и вот сидели просто разговаривали, и я в разговоре задаю вопрос, вот, скажи, пожалуйста, вот, а как так получилось? Вы там говорите, что вот проблема, у вас разбомбили там, город, там то, то, то. Но вы же в основном виноваты сами. Вы это же не то, что мы там захотели и пришли вас освобождать. Вы же довели до того, что у вас там бандитизм и все остальное. Он говорит, <сíck> <сíck> они просто не заметили, когда это все получилось. Нет. Основной массой контингент, который голосовал за так названную ДНР, это контингент, будем говорить так, Люмпин, который ниже... Я не знаю, как это назвать уже некуда. То есть люди, которые не себя не нашли в этой жизни, которые будем говорить, как у нас, ну, даже не знаю, как их назвать. Просто не хочется там обижать некоторые слои населения, но которые, как вы правильно сказали, не думающие. Вот. Они думали, что вот сейчас они проголосуют за ДНР, и им Манна Небесного упадет с воздуха. И Путин, господин Путин им принесет каждому по квартире и по джепу. Вот примерно были такие мнения. И он говорит, и мы просто не не поняли, что произошло, а уже когда поняли, было поздно. Вот mm -hmm. это вот проблема этого всего. народа восточної України, ну то там Донецька, Луганська, що вони думали, що ні кормляться нашу Україну, оказалось не так. А що говорить хлопці? От вони спілкуються з тими людьми, яких визволили. Вони були під так званими Донецькими, Луганськими. Зараз прийшли наші відношення, помінялися до України. Що хлопці розказують? Ну понимаете, как ситуація в тому, що наші, наші хлопці пограничники вони в основному стоять на таких участках, де місна жителів очень мало, Поэтому так, щоб були такі плотні спілкування. то є Ну, в основной массе, в основной массе уже, уже все понимают и уже приветствуют. И говорят, слава Богу, что вы уже есть, что есть хоть какой-то порядок. Это в основной массе. Ну, есть, конечно же, те, которые будут недовольны, которые там, э, вот эта вот пропаганда российская, дурманенная, им доказывать. Опять же, это все будет, будет доказываться только нашими действиями, только тогда, когда Украина будет сильная экономически, когда они увидят, что оказывается у нас лучше, чем в России. Только тогда... Но это люди, понимаете, как это люди потребители. Я не могу сказать, это не наши патриоты. Мы никуда от этого не денемся. Они есть, они граждане нашей страны. И навязывать насильно наши мы не имеем права. им. мы должны просто им показать, что у нас оказывается лучше. И наша страна есть наша страна. А пока наша страна постачает для России військові комплектующие. А тут даже <связать> сказать, что слов для возмущения нет, это не сказать ничего. Я вообще просто... Вот, ситуация, да, на сегодняшний день проблема, большущая проблема между коммуникациями, между подразделениями. Связь отсутствует. Ну, я скажу, связь просто отсутствует. Ее нету между подразделениями. 45. Координация. Ну, примерно так. Если, как мы говорим, командир говорит, я вчера, как в 41 году, тянул катушку для того, чтобы была связь с заставой. Проблема. Но ну, проблема не этих ребят. А проблема в обеспечении нашей армии. Если системы ЗАС, ну кто, кто в армии, кто служил, кто в армии, то знает, что такое это. Система ЗАС в принципе уже не существует в нашей армии. Хотя это система, на которой основывается все полностью коммуникация всех подразделений. А в это же время наш завод, не будем называть какой, в городе Хмельницком, поставляет такую систему для российской железной дороги. И на сегодняшний день, я буквально вчера об этом узнавал, они готовят дальше следующую партию для продажи в России. Ну, я тогда вообще ничего понять в этой жизни не могу. Ну, как так происходит? Звертаться с активистами, хай партию дадут на скид, на кордон? <плодит> <плодит> ну, наверное, так. Но опять же, что понимаете, как, если бы у нас было объявлено, допустим, военное положение или еще что-то, у нас на сегодняшний день есть просто ситуация... Антитеристичської операції. Тобто нема такої можливості прийти і сказати, що ти туди не посылай, ты ти сюда. сюди. Може бути просто нужно как-то е звернутися до, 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 до їхньої душі, до їхнього серця сказати, ну, пане директор, ти українець или ти предатель? От, ну так, по-другому, ну нікак. В таких умовах і забезпечення погане, і зв'язку немає, і наші хлопці виконують свій обов'язок. Так. Обов Да. Я еще раз хочу повториться, что это герои. Это настоящие герои. И эти ребята, которые, дай бог, чтобы скорее мы закончили это непонятное слово АТО, вот, и чтобы они вернулись. И вот с этими ребятами можно строить настоящую будущую Украину. Которые уже почувствовали, что такое, или как, как говорится, почувствовали цену нашей, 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 нашей свободы, нашей независимости. Вот а рядом с ними и мы, наверное, весь наш народ. Ну тех, кто тех, кто те кто говорится, чувствует себя патриотами нашей страны. Что дали? По дискуссии чем дали заниматься? Ну мы дальше работаем, мы не останавливаемся, мы дальше готовим на сегодняшний день, готовим следующую партию всего, что необходимо. Именно ну мы просто работаем с прикордонниками, поэтому я буду говорить только за прикордонников, все, что необходимо. Вот. А необходимо очень много и необходимо всегда. То есть тут нет на чем останавливаться. Тебе сейчас зима даже не хочется об этом думать. Но ну, мы должны думать, все заявы про то, что швидко закончится война на Сходе, они развилась. и мы понимаем, что мы вступаем и осень, и, не дай Бог, зиму. Ну, даже если закончится, даже если это быстро закончится, наши пограничники в любом случае остаются, потому что э, кордон э, с Россией – это больное место, его не было вот уже 25 лет, и нам его построить за один месяц – это просто нереально невозможно. И укрепить. И укрепить, да. Это я видел своими глазами, как это происходит э, на границе с автономной республикой. Республіка Крим. І вот. тому я розумію, що вперед ще дуже багато роботи. усилия одного государства не вийде, тому що якщо ми не будемо допомагати государству, то воно буде просто само не в состоянии зробити. Це зависит від нас. Спільно зробимо із думкою про перемогу. Я дякую, Юр, що завітали до нас у студії. Шановних глядачі. Ви дивилися програму Позиція. Гостем, нашим гостем, був представник громадського формування Подільська Січ» Юрій Рибак. До побачення, зустрінемось обов'язково.